Здравствуйте, уважаемые родители! Сегодня в рамках видеоконсультации я хочу предложить вам мастер-класс, как изготовить шумовые инструменты в домашних условиях из подручных материалов. Если ваш ребенок заскучал и вы не знаете, чем в данное время его занять, вы можете заняться вместе с ним изготовлением этих инструментов. Посмотрите, у меня на столе перед вами очень много различных материалов. Бросовых, подручных и то, чем мы пользуемся на кухне. Это и коктейльные трубочки, это и пластиковые яйца, большие и маленькие. Это пластиковые одноразовые ложки. Это воздушные шарики, силовые кнопки. Это и контейнер из-под жидкого порошка, контейнер из-под чипсов, банка из-под тушенки пустая, палочки для роллов, бутылка из-под кока-колы. Также у меня есть еще вот такие вот резиночки. Затем, смотрите, нам понадобятся всевозможные крупы, какие, вот любые, какие есть у вас дома и какие, может быть, вы захотите использовать с ребенком. Ну, у меня, например, это перловка, это бобы и фасоль, это пшеничная крупа, горох нут, рис. И также еще у меня на столе находится то, что понадобится нам для оформления наших инструментов. Это ножницы, канцелярский нож, скотч, который нужен будет нам, и различные элементы для оформления наших инструментов. Вот вырезанные полосочки из-под клейка ленты. Вот. В общем, все, что только вы можете придумать, что вам вашей душе пожелаете и что понравится вашему ребенку. Все вы можете для этого использовать. Ну что ж, приступим. Первый инструмент, который я предлагаю вам сделать, называется маракас. Этот маракас можно сделать из банки для чипсов. Итак, делается это очень просто. Открывается банка, добавляется сюда, насыпается крупа. Ну, в данном случае я, наверное, насыплю перловку. Количество не важно, сколько вы хотите, столько и можете положить туда крупы. Закрываете крышкой, и вот у нас наш маракас уже готов. В зависимости от того, какую крупу вы туда положите, звук будет разный. Если мы положили бы туда, допустим, фасоль или бобы, звук был бы немного грубее. Если бы вы положили туда, допустим, пшеничную крупу, звук был бы еще мягче. Итак, первый наш маракас готов. Дальше. У меня есть несколько пластиковых яиц. Вот сейчас мы попробуем насыпать туда разную крупу. Открываем. И давайте поэкспериментируем. Ну, например, сюда я положу горох нут. Так. Закрываю. Вот такой инструмент у меня получается. Так. Другое яйцо я наполню пшеничной крупой. Слышите звук? Итак, это у нас были большие. Также у меня есть еще маленькие яйца из-под киндер-сюрприза. Сюда можно положить, допустим, несколько небольших фасолинок. Уже получился наш шумовой инструмент. А в этот можно положить рис. И сравнить, как будут звучать эти инструменты. Слышите? Различный звук. Итак, теперь вот эти яйца я предлагаю вам украсить, потому что вроде бы интересно, но еще будет интереснее, если ребенок поможет вам его украсить. Для этого нам пригодится
Ну, допустим, цветной скотч или вот такие заготовки, как у меня, уже из цветных полосок клейкой пленки. Вы можете украсить по своему желанию, как вы хотите. Главное, чтобы этот процесс доставлял удовольствие и радость вам и вашему ребенку. Так. Посыпать пленочкой. Так. И теперь, когда наши маленькие яйца из-под киндер-сюрпризов готовы, мы еще сейчас изготовим для них ручки, потому что не совсем удобно эти маленькие инструменты держать в руках. Для того, чтобы изготовить ручку такую импровизированную для нашего маракаса, нам потребуются вот такие пластиковые одноразовые ложки. Нужно, значит, поместить наше яйцо между ложками, сложить его вот так вот и обмотать скотчем. Вот здесь прямо у основания мы обматываем скотчем, чтобы яичко наше у нас не упало и держалось. Так, и еще обматываем вот здесь внизу, чтобы наши ложечки не расходились. Так. Ну и также этот маракас, смотрите, мы можем украсить. Также украшаем. Можно украсить пленкой, чтобы было красивее. Ну, пожалуйста. Так. Здесь, также, чтобы скрыть наш скотч, можно обмотать цветной пленочкой самоклеящейся. И, пожалуйста. Еще один инструмент нашего собственного изготовления. Следующий маракас мы изготовим с вами из пластиковой бутылки для Кока-Колы. Вот, у меня такая бутылка. Посмотрите, я уже сделала заготовку, чтобы как бы сократить наш процесс. Значит, наша бутылка, она нам не понадобится вся. Нам понадобится только две ее части. Это вот эта часть, нижняя, и верхняя часть. Серединку мы должны убрать. Серединку мы убираем. И у нас получаются две вот такие заготовочки. Вот. Значит, сюда я также положу какую-нибудь крупу. Ну, например, горох нут. Положим сюда. Так. Накрываем крышечкой, которая у нас получилась. И также сейчас мы должны эту бутылочку скрепить, эти части бутылки. Скрепляем сначала скотчем. Можно не полностью, а половиночку. Скрепить, главное, чтобы держалось. Вот. Смотрите, какой интересный инструмент у нас получился. Ну, естественно, также мы его украсим. Ну, можно также украсить его клейкой лентой, полосочками, которые у меня уже заготовлены. Вы можете украсить по своему усмотрению и по желанию вашего ребенка, так как вам хочется. Можно использовать любые наклейки, которые продаются в магазинах. Можно вырезать наклейки из бумаги какие-то, приклеить их на клей, на горячий пистолет. В общем, очень большое поле для творчества. Самое главное, чтобы это было интересно вашему ребенку, чтобы это его занимало, чтобы это его увлекало. Инструмент
инструменты, которые сделаны своими руками, ребенку будут очень дороги, потому что он приложил для этого определенные усилия, чтобы сделать эти инструменты. И поверьте, он очень долго будет потом с ними играть и заниматься. Вот посмотрите, какие маракасы у нас получились. Разнообразие наших маракасов. Это маракас из бутылки, это маракас из банки для чипсов. И вот такие маракасы из киндер-сюрпризов. Пожалуйста, различные звучания, различные инструменты. Очень красиво, ярко и доступно. Следующий инструмент, который мы будем делать, называется гитара. Гитару детскую мы будем делать из вот этого пластикового контейнера из-под жидкого порошка. Значит, для этого нам понадобится, собственно, сам контейнер, силовые кнопочки такие и вот такие вот резиночки. Итак, гитару мы сегодня будем делать с вами шестиструнную, поэтому нам понадобится 6 резинок. Так. И для того, чтобы начать делать гитару, нам нужно сначала вырезать отверстие в бутылке. Вот посмотрите, я уже это сделала. То есть обвести любой круглый предмет и вырезать канцелярским ножом. Я это уже сделала. И теперь начну оформлять нашу гитару. Для того, чтобы установить туда струны, мы будем сейчас силовыми кнопочками оформлять сначала ее. Так. Делаем 6 кнопок внизу. Так, 6. И такое же количество кнопочек мы будем делать вверху теперь, вот здесь, прямо напротив этих. Будьте аккуратны, работая с кнопками. И особенно если вдруг ребенок захочет, то нужно быть очень осторожным. Лучше, если это делает взрослый. Вот 2 ряда мы проделали таких силовых кнопочек. И теперь начинаем делать струны. Натягиваем резиночки. Это может помочь вам сделать ребенок. Наши струны готовы. Смотрите, она даже немножко звучит. И сейчас, конечно, нужно немного украсить эту гитару, чтобы она стала еще красивее и интереснее для ребенка. Точно так же мы можем украсить цветным скотчем. Так. Опять же, по желанию вас и вашего ребенка, как вы хотите. Большое поле для творчества. Вот, пожалуйста. Вот такая красивая, интересная гитара у нас получилась. Следующий инструмент, который мы сделаем, называется барабан. Значит, делается очень легко и просто. Для этого нам понадобится консервная банка. Вот в данном случае у меня банка из-под тушенки. Воздушный шарик, палочки деревянные и вот такие вот пробка из-под шампанского, разрезанная пополам, и сделано отверстие для палочек. Итак, для того, чтобы сделать барабан, я беру банку, беру воздушный шарик. Шарик нам нужно отрезать.
Закрепляем шарик, и теперь этот шарик нам нужно одеть на банку. Натянуть резину как можно сильнее растянуть. Опа, так, немножко ее. Так. Смотрите, берем палочки от роллов. В отверстие мы одеваем наши наконечники. Так. Попробуем поиграть. Немножко у нас шарик не плотно наделся на банку. Чем плотнее натянется, тем лучше будет звук. Итак, посмотрите, я поменяла шарик, одела шарик более тугой. И теперь, чтобы он хорошо держался у нас, я закреплю его резинкой, чтобы он у нас не съезжал. Закрепляем резинкой, и теперь попробуем на нем поиграть. Смотрите, прекрасный получился звук, как у настоящего барабана. Но опять же, просто так, как бы не совсем эстетично, поэтому немножко мы оформим наш барабан. Ну, украсить можно какими-нибудь наклеечками. Вот такое вот украшение. Так. И еще я хочу украсить полосочками и склейкой лентой. Немножко украсим еще. Опять же, вы украшаете на свое усмотрение, как вам нравится, как вы это видите. Вот такой барабан у нас получился. Ребенок с удовольствием будет на нем играть. Следующий инструмент, который мы с вами изготовим, который я предлагаю вам изготовить вместе с вашим ребенком, называется свирель. Этот инструмент мы будем делать из коктейльных трубочек. Значит, нам понадобится еще скотч, ножницы и материал для украшения нашего инструмента. Итак, для начала мне нужно приготовить скотч, и затем я по очереди буду наклеивать на него коктейльные трубочки. Я наклеиваю их рядышком. Я буду делать свирель из 10 трубочек. Вы можете делать из такого количества, которое захотите сделать сами. Так, вот я наклеила наши трубочки на скотч. Теперь мне нужно сверху скотчем также закрепить. Закрепляем и лишнее отрезаем. Так, верхушечка у нас закреплена, и также делаем внизу. Берем полоску скотча и приклеиваем, чтобы наши трубочки не расходились в разные стороны. Очень легко и просто делать этот инструмент, но ребенку очень нравится на нем играть. Дети с удовольствием играют на свирели. Так, итак, вот наши трубочки мы закрепили. И теперь эти трубочки, они будут у нас не одного размера, они будут разные. Теперь я начинаю их обрезать. Значит, по 2 трубочки начинаю отрезать. Смотрите, вот 2 трубочки я отрезаю одной длины.
Следующие 2 трубочки я отрезаю подальше. Следующие 2 еще дальше. Так. В общем, каждые последующие 2 трубочки будут короче, чем предыдущие. У нас остались последние трубочки. Смотрите, вот такая свирель у нас получилась. Итак, мы ее тоже украсим, чтобы она была еще привлекательнее для игры вашего ребенка. Так, вот и также украшу полосочками клейкой ленты. Посмотрите, как красиво и интересно получается. Так, вот такая свирель у нас получилась. Попробуем на ней теперь поиграть. Слышите, звук получается разный. Вот такая игрушка у нас получилась интересная и красивая. Ну что ж, уважаемые родители, вот такие инструменты замечательные, яркие, красивые, сделанные своими руками у меня сегодня получились. Это гитара, которая даже издает звук. Это маракасы. У каждого свой звук. И вот такая замечательная, прекрасная, красивая свирель. Ну что ж, уважаемые родители, надеюсь, вам было интересно. И также надеюсь, что вы попробуете со своим ребенком сделать то же самое. И может быть даже еще лучше. Благодарю вас за внимание. До свидания.